И надо сказать, что QIDI действительно проделали большой путь от стальных тяжелых и кривых машин до современных и технологичных. И если, к примеру, летающие медведи представляют собой убогие раскривушки, но зато по такой цене, где к ним не может быть претензий, то QIDI делают действительно топовые станки, и если плюс 4 и может кому-то показаться дороговатым, то Q1 при этом имеет еще и вполне неплохой ценник. Обычно я не принимаю решения и ничего вам не рекомендую, а оставляю решение за вами. В данном случае, даже делая очень посредственный обзор принтера, я готов взять на себя ответственность и действительно могу вам рекомендовать и Q1, и плюс 4. Просто потому, что это на самом деле топовый продукт. Правда, живите по правде.